Всем привет! И сегодня мы будем распаковывать вот такую вот штучку. Это собери все коллекция. И я сделала И сегодня мы будем распаковывать 4 пакетика. Давайте сначала... Сейчас я перемешаю. Вы увидите, а я нет. Так, давай. Так, это что было? Ну, вот здесь перемешивать. Так. Где все? Хочу вот этот пакетик. Так, я перемешала. Не нависай. Этот пакетик мне выпал. Нет. Вот где этот пакетик? Вот, и давайте рвать. Так. Вот здесь. Так. Сейчас разгроем это все дело. Так, сейчас, секундочку. Да. Ой, дядя, отгрынди. Ладно. Давайте вот здесь тогда порвем. Здесь точно все уже откроется. Да блин. Где не открывается? Не открывается. О, всё. Ой, а что это? Лицо отлетело. Ладно, давайте сверху. Назад. Вот. Так, надо еще вот здесь это драть. Скрипыш. Ну, вот. Короче. Давайте отдерем здесь. Блин. Сейчас к вам я... А что делать? Во. Шпыш. Здесь вам там все видно. Мы сильно в первую штучку. Открывать второй скрипыш. Сейчас я опять беру в руки, потому что сейчас было все в ногах. У нас их очень много. Открывать, видите. Мы, наверное, так, мы до сюда соберем, тут уже как бы дальше. Так, давайте. Сейчас я выбираю пакетик. Пакетик вам глаза. Сори, если как-то плохо видно. Ой. Так. Мешаем здесь, да? Вот это давайте. Вот это, да. О, крутой. Мне кажется, будет мама дорогая. Опять ставим в ноги. Так, фокус где? Вот. У нас падает. Давайте открывать. Вот. Мне кажется, мы скрипыш порвали. Так, давайте здесь уж откроем. Скрипыш, я уже вижу, что это не юбилейный, но очень классный. Это, я понимаю, веселыш. Не ловится. Ну, веселыш, да? Тут у меня какой-то есть. Вот. Целых 2 скрипыша. Мы его перевернули не так. Вот, веселыш. Такой веселый, классный. Талочки. Это доклад. Вот. Пошел вместе. Буду бить, все равно тебе галить.
А голить не хочу. Сразу в космос улечу. Тебя. Так. Вот наши скрепыши. Давайте открывать. Я хочу вот здесь хвостик. Я хочу у хвостика открыть. Вот. Открыли. Все. Здесь точно будет легко. Ребят, нет. И нет. Кстати, кто живет в Ижевске, до нас юбилейные не доедут. Они доедут вроде до Москвы и до Санкт-Петербурга вроде. Но до нас, кто живет в Ижевске, они не доедут. Так что у нас невозможно выиграть. Вау, это целовашить. Круто. И уже получается последний пакетик вот такой вот с солнышком. Мы открываем. У нас что-то опять синее. Может, это просто мне так кажется. Мне кажется, повторка. Если здесь будет повторка, я буду не рада. Потому что мне повторок хватит уже. Вау, это новый! Кто же у нас это? Это, я так понимаю, я не знаю, кто это. Баблыш вроде или что? Баблыш? А, да, Баблыш. Вот мы на сегодня собрали уже целых 4 скрепыша, и они не повторяют. Вот такой сердитыш, такой целоватыш, Мими, а вот этот, Мимимиш, а вот это Баблыш. У нас уже 4, и они не повторки, вы представляете, круто. Нам осталось совсем чуть-чуть, всего 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Всего 16. Да, я знаю, для кого-то это много. Но если мы таким же темпом без повтора будем продолжать вот так вот, то в следующем видео мы уже дойдем до 1, 2, 3, 4, 5, 6. Да, в следующем видео мы откроем 6 повторка, то можем только 1 или 2 набрать. Или дальше так. Всем пока, спасибо за просмотр. Убираем мусор. Это как пакетик. А, да, я еще хотела вам показать. Это блокнот для скрепышей. Можно их сзади вклеить. Но я не буду вклеивать. Я еще серединки тут потом вырежу и буду носить их как настоящих скрепышей. Смотрите, я еще могу обклеить скотчем. Ля-ля. Вот я могу вот этот скрепыш еще обклеить скотчем, вырезать дырочку, ставить сзади какую-нибудь штучку и носить их, в принципе, как настоящие скрепыши. Но мы его тоже можем сделать, можем не сделать. Это у меня на важненькие распаковочки, конкурс. Если вам интересно все вот эти вот штучки такие, можем еще по новым трендам делать. Короче, первое видео, на него не обращать внимания. Я не захотела удалять дела. Так, чтобы хотя бы одно видео было на канале. Потому что у меня никогда, такого еще не было. Вот такого. Можем всякие штучки делать. И сейчас закроем маленькую ленту. Вот. Сейчас она приедет. Пока полюбуйтесь на мои скрепыши. Так, сейчас я на пульт вас положу, вас, моих дорогих. Вот, да, хохотылыша, баба-балыша. Вот. Вам видно? Видно их вам. Сейчас я этого еще сюда подвину. И баблыша. Любуйтесь. Уже совсем скоро подъедет кое-что. Уже совсем скоро подъедет, ребята. Скоро что-то вам подъедет. Ай, не скоро, так что можете пока любоваться там всем этими творениями.
И оно имеет к большому огорчению. Но она же может нам прилететь. Для этого вы должны сосчитать до 20. До 20, представляете? До 20. И это такой самолетик будет. Ла-ла-ла-ла-ла. Вот, досчитали до 5. Ладно, хватит. И вот уже совсем скоро подлетит ваш самолет, ваш рейс. Садитесь на ваш рейс. Вот так вот. Да, будут такие паузы. Так и вот. Сейчас прилетит кое-что. Кое-что. А вот и летит наш самолетик. Уи! Все, самолетик всех высадил и полетел дальше. То, что сделала. Все разложим по местам, потом я вам покажу скрипыши. И если вы отгадаете, то я вам подарю, знаете, мимимиша. Мимимиша подарю. Кому надо в школе. И в обмен это будет на какого-то вашего повторочного скрипыша. Да. Так просто этого не будет. Итак. Давайте угадываем, кто это все. Вы не представляете. Я так рада, ребята. Ох. Вот такой. Кстати, смотрите. Так, как бы вам показать, чтобы никто-то не отгадал, что это. Сейчас. Сейчас. А, да. Я очень... Так, где? Вот. А, ребята. Сейчас я схожу. Смотрите. Вот там был какой-то скрипыш. А вот этот. Вот тоже. Сори за освещение, конечно. Включим свет. Вот, у него рожки как бы. Это тоже похоже на юбилейный, но у него-то рожки. Вот так, да. У меня может быть 2 таких, 3 таких, 5 таких. И вот повторка, которого я буду разыгрывать. Вот такой вот мимимиш. Но в обмен на повторку, потому что мне нужны все скрипыши. Пока у нас только такие скрипыши. Вот, кстати, их настоящий вид, потому что тогда было темно, а вот сейчас светло, и как бы вот такие вот они. Вот. Кто отгадает, что? Сейчас покажу. Вот. Сейчас. Вот это вот. Вот это вот. Вот это вот. Я могу прижать ушки. Я могу не прижимать ушки. Я могу прижать рожки. Я могу не прижимать рожки. Могу молнии прижать. Ребята, заказывала этого скрипыша. Но я его ни на что не буду с ним делать. Мне просто он нравится. Вот такой вот баблыш у меня есть. Он один. Так, я этот скрипыш вложу. Может вас удивить или не удивить, но вот такой вот скрипыш. Да, это скрипыш и обгрызанный, но в принципе он, конечно, ротик у него стертый, но можно его рисовать. Вот я пыталась рисовать. Ну как бы глазки есть, ну а что не скрипыш? И плюс это... Вот у меня есть вот такой вот скрипыш-баблыш. Это хохотыш вроде. Это мимимиш. Это единорогыш. Они все говорят, что он светится в темноте. Ну, да, у кого-то светится, ребята. Алло. У кого-то они полупрозрачные, но у меня-то они непрозрачные, он у меня. Так что, у кого вот такие вот непрозрачные,
они у тех, скорее всего, не светятся. И вот такой вот единорога. Кто это? Ой. Вот это, вот это, вот это. Вот это, вот это, вот. Мне сейчас ребята. Не совсем скоро, когда у меня наберется вот 5 таких пакетиков. Вот таких вот. Мы их всех откроем. Здесь я прощупала. Здесь либо повторка, либо грустныш. Я надеюсь на грустныш. Вроде мне говорили, что он светится. Да. Магнит. И смотрите, что у меня. У меня тут мерзлыш. Вот не видно, правда. Влюбленыш на кроссовках. Влюбленыш и крутыш. Мне еще крутыша не хватает. И семьи. Но семья очень редкая, поэтому я уже не хочу семью, хотя я хотела девочку там, девчоныша. Чтобы вы меня не судили, я в очень длинных шортах. Ну как очень длинных? Ну в шортах. Видно, что в шортах, да? В шортах. Меня поняли? Хотите, я вам сейчас на секундочку покажу этого скрипаша? Так, и дайте я проверю. Так, вот так вроде, да, хорошо видно все. Вот там. Вот там. Есть, может, нету. Ну, короче, я вам показала. И юбочка. Ладно. Теперь вы отгадываете. Так, не смотрите туда. Кто отгадает, тот и победит. Может, это будет повторка какая-нибудь. Скорее всего, это будет повторка, но мы надеемся, потому что там реально круг. Сейчас я вам покажу это. Если вы верите, то вот, пожалуйста, круг. Это не Пепси, я прощупывала. Вот. Сейчас. Вот здесь. Блин. Короче, там не заострять на это внимание. Там круглые, да, круглые. Так, я прощупываю, потому что я полностью не увидела, что там. Ну, там рили пакетик открылся, смотрите. Но я туда не смотрю, как вы видите, да. Там вроде что-то круглое. Но я чуть-чуть подсмотрела, там что-то желтое было. Но там я не видела полностью вот это вот. Это либо, который у меня есть. Но там что-то желтое, точно бы. Ну вот влюбленыш у меня как бы есть. Я не хочу влюбленыш, я хочу что-нибудь из двух. Потому что играть. Там просто почти каждая это повторка, так нечестно. Ну там, короче, это желтое было, не буду вам объясняться. Кто отгадает? Боженький. Сейчас я закрою вам. Вот. Сейчас вам еще одно место могу показать.
тут есть белое что-то. Вот его сейчас вам и покажу. Так, подождите, пока чуть-чуть подождите. О, блин, я не могу вам показать. Сразу все рассекретится. А вот белая штучка, видите? Тоненькая полосочка. Думаю, вы уже отгадали. Комментуем, пахнет, запахнет, целина, и отихали, за счастье, хлечи, ай, асима, сипа, асима, ай, ой, мама. Ай, плакала в школьном туалете, капля за каплей, летели на эти колени, запястья, дрожащие плечи. Так, непослушная стала отличница. Вай. Можете остановить, посмотреть, что там. Все, пора заканчивать видео. Я отключаюсь просто, потому что я сейчас уже чуть не упала. Хочу вам показать один прикольный танец. Он короткий, но он сложный. Короче, давайте сейчас. В следующем видео будем смотреть давнечный слайм. Пока.